Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вашему вниманию ежедневная общественно-политическая и социальная программа «Мезгыль». Каждый день с гостями в студии прямого эфира мы обсуждаем и разбираемся в самых острых и актуальных темах, волнующих зрителей. Сегодня мы будем говорить о судебной сфере. Вместе с вами узнаем об инновационных проектах, реализуемых в Акмолинском суде, и о том, как же это – принимать участие в судебном заседании, находясь вне зала. С нами на прямой связи находится заместитель руководителя администратора судов по Акмолинской области Сайра Шуакпаева. Здравствуйте, Сайра Сагитовна. Здравствуйте, Юрий. В вашем ведомстве реализуется ряд пилотных проектов. Давайте поговорим о них более подробно. Итак, первый проект «Ночной суд». Расскажите, что он из себя представляет? Проект «Ночной суд» в нашей области проходит в административном суде города Кокшетау. Данный проект стартовал у нас с июля месяца. Цель данного проекта – это оперативное рассмотрение дел, но здесь только участвует по правонарушениям, дорожно-транспортное правонарушение. Ну, что здесь можно сказать? Значит, здесь оперативно рассматриваются дела, копия постановления получается сразу, но здесь есть одно, где дорожно-транспортное происшествие, виновное лицо где согласно, что дальше он данное постановление не будет оспаривать. В чем преимущество этого проекта и для всех ли сторон он удобен? Преимущество данного проекта заключается в том, что кратчайшие сроки участники процесса получают постановление суда. Здесь стороны должны быть обоюдно согласны. Виновное лицо должен в полном объеме признать вину. Сайра Сагитовна, еще один пилотный проект «Помощник судьи». Насколько известно, он направлен на оптимизацию работы судей и выявление преимуществ и недостатков существующего института помощников судей. Прокомментируйте данный проект. Данный проект у нас начал работать с июля месяца. Это у нас в Кокшетауском городском суде и Кокшетауском специализированном административном суде. Данный проект работает, помощники судей. Ну, преимущество данного проекта в первую очередь это для эффективной работы суда. В первую очередь, значит, судьи у нас отошли от технической и административной работы. В первую очередь это у нас идет. Второе, значит, помощники судей во всем помогают судьям. Значит, все собирают все материалы для процесса, своевременно направляет извещение. Это тоже очень много значит. Так, следующим, сами набирают навыки судьи, помощники. По данному проекту со стороны граждан стало меньше жалоб на судей, потому что в основном техническую работу делают помощники судей. Мы так думаем. Все делается своевременно. Даже вот много жалоб у нас из граждан, что судьи первой инстанции своевременно не направляют дела в апелляционную инстанцию. В это время помощники судей помогают судьям все это формировать, чтобы оно все вовремя, своевременно ушло. Помощниками судей мы выбирали из лучших специалистов, сэкономив заработной платы, мы им сделали доплату. Являясь помощниками судей, они нарабатывают себе как-то навыки судьи. Это уже полноправные, уже готовые судьи в будущем, помощники судей. В ряде программных документов Елбасы говорит о необходимости цифровизации. Этот процесс не обошел стороной и судебную систему. Вы реализуете пилотный проект «Виртуальный суд». В чем его преимущество? Сейчас по судебной системе реализуется несколько проектов. Но я чуть-чуть, наверное, отклоняться буду. На данный момент у нас по республике работает видеоконференц-связь с судами, между судами. Кроме этого, видеоконференц-связь с учреждениями. И третье у нас идет виртуальный суд. Это как бы объяснить правильно.
Значит, районные суды вместе с акиматами вместе с районными акиматами, они отобрали, вот из каких сельских округов больше жалоб и обращений в районный суд. Мы вот отобрали несколько сельских округов. Это сейчас данный пилотный проект у нас действует в 4 районных судах. Это Бурабай, Атбасар, Коргалжин, Сандыктауские районные суды. В общем, здесь с помощью с местными акиматами в сельских округах оборудован уголок виртуальный. Это что такое уголок? Значит, там установили компьютер, и через бив-камеру, да, с нашими судами проводит видеоконференц-связь. Давайте немного поговорим о процедурах примирения в суде и вне суда. Как происходит этот процесс и всегда ли удается примирить стороны? Данный проект у нас по республике стартовал с апреля месяца, а у нас по области в мае месяце. В первую очередь мы данную примирительную процедуру запустили в областном суде. Это среди судей у нас есть судья-примиритель, судья Эртаева. Потом распоряжением председателя Акмолинского областного суда в 5 районных судах запустили данный проект. Это у нас Бурабай, Атбасар, город Кокшетау, экономический суд и Атбасарский суд. На сегодняшний день более 3000 дел проходило через этих судей-примирителей. Данный проект как-то с гражданами пока полностью не одобряются. Ну, за 10 месяцев у нас рассмотрено более 3000 дел. Я знаю о том, что не так давно в Степногорске состоялось открытие пилотного проекта «Фронт-офис». Расскажите о нем, что он в себя включает? Проект «Фронт-офис» по республике уже действует с марта месяца. У нас в октябре мы первый фронт-офис открыли в Степногорском городском суде. Само вот это определение фронт-офис – это где есть просторный зал, где зал оборудован оргтехники современной, и где есть место для адвокатов, медиаторов, для судебного исполнителя, и комфортные условия для посетителей. Вот это у нас как-то вот называется фронт-офиса. Ну, что касается Степногорска, вот мы открыли на данный момент уже фронт-офис у нас действует. Граждане вроде довольны, кто приходит в Степногорский городской суд, что им комфортно ожидать. В суде непосредственно можно разговаривать с медиатором, судебным исполнителем. Если есть некоторые непонятные вопросы, там же рядом сидит и адвокат. Сайра Сагедовна, и последний вопрос к вам. Расскажите о так называемом семейном суде. Необычная формулировка. Хотелось бы услышать о том, что он из себя представляет и какие дела находятся в его юрисдикции. На сегодняшний день семейный суд у нас по республике стартовало только в 4 областях. Это Костанайский областной, в Костанайской области, Карагандинский, Восточно-Казахстанский и город Астана. Но само по себе это семейный суд же говорит название. Это на базе, скорее всего, будет, где ювенальный суд и городской суд в области. В данном суде будет рассматриваться дела, которые касаются чисто по несовершеннолетним. В семейных судах будет предусмотрен центр. В этом центре, как я уже ранее сказала, как обычно, медиаторы, семейные консультанты и психологи будут участвовать. Но пока данный проект раз реализуется в 4 судах, мы планируем также в декабре месяце в Кокшетауском городском суде реализовать.
Сайра Сагитовна, спасибо вам большое за интересную беседу и полную информацию. А я напоминаю нашим телезрителям, сегодня мы говорили о инновационных проектах, внедряемых в судебную систему региона. Встретимся с вами завтра, чтобы снова поговорить, уважаемые телезрители, на самые актуальные темы дня. Всего доброго и удачи!